Стой, стой не бей. О, у нас ведь и доел. Вот в этих двух местах разбивать. Сейчас, ребята, не Да, Сейчас, сейчас. Вон, видишь, лейки? Вон уходит дым. よくない Под болту. Под болту. А, даже сейчас порог Виду. идет. Что Сегодня, 15 декабря 2014 года, в 19 часов 19 минут на оперативный пульт оперативно-координационного центра Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям поступило сообщение о возгорании в квартире трехэтажного жилого дома на первом этаже по адресу улица Успенская, 111. По прибытию первых подразделений было установлено, что дом находится под сильным задымлением. Очаг пожара изначально был, не, был, не был обнаружен из-за плотного задымления. Э, личный состав работал в органах защиты, в средствах защиты органов дыхания и зрения. Также на тушение пожара был подан один огнетушащий ствол. Площадь пожара составила 10 метров квадратных. Горело домашнее имущество на первом этаже. Пожар также по деревянным конструкциям стремительно распространился на перекрытие между первым и вторым этажами. Во время тушения пожара никто не пострадал, жертв также нет. Были эвакуированы жильцы дома. Всего для тушения пожара было задействовано две единицы основной и три единицы специальной пожарной техники. Также работало два звена газодымозащитной службы, пожарно-спасательных подразделений. Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области. В течение короткого времени пожар был ликвидирован. В настоящее время производится контрольная, производится контрольная разборка конструкции. Старший помощник начальника дежурной смены по вопросам оперативного реагирования, оперативно-координационного центра главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области, подполковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Кубанович.